Девочки, 2 часа стоит тесто. Распаковываем. Так. Смотрим. От миски, видите, отстает. Видите, какое оно. Так, сюда высыпаем, у меня здесь цукаты, апельсиновые цукаты и изюм. Миска чистая, видите, остается. Все, накрываем и в холодильник до утра. Утром будем выпекать. Опять накрываем. И до завтра. Все. Мне кажется, це найпростіша пасочка.